Задавшись здесь вопрос однажды, что такое сила наша? Ведь женщина, и я прекрасна, то в чем же сила? В частно. Твоя здесь сила, детка, лишь то, что нежная ветка. Твоя здесь сила в том, чтобы как будто бы скрывалась в нем, как тот туман, когда он создается, он солнце прячет, но также и смеется. И дождик там, покрапывая вслед, идет, а может, нет. Так что же, женщина, в чем сила?